Привет, с вами Валерия. Сегодня у нас 5 ноября. Нет, 5. Ой, очки падают. 5. И сегодня мы идем сейчас на завтрак. Я надеюсь, что будет что-то новое. Надеюсь, будет что-то и новое. Ну, как обычно на завтраке ничего вкусного нет, но может будет русское что-то, не знаю, может все. Короче, сейчас мы сходим и все посмотрим. Пришли, моя тарелка пустая, сейчас нужно ее набирать. Колбаску можно взять. Что? Так, сейчас еще салат наверное, будем. Ну, сейчас много всего наберем и покажем. Пока вот тут это еда. Ох ты, смотрите, что-то сюда поменялись. Какая-то фигня. Точнее, это каша. Но я кашу не буду. Ну и мы пройдем дальше. О, смотри, как тут много всего. Фу, это что? О, вот нормальная еда. Вот курица с мясом. Вот, мы нашли рис. И вот, salted vermicelli with vegetables. Вот с чем? Какими-то. Вот есть бекон и сосиска. Я буду с беконом. Бекон это еда. Бекон это еда? Delicious. Бекон тоже не еда. One. Все, вот столько мне хватит. Смотри, тут только Соус. Вот что я себе набрала. Вот видите? Картошечку, ветчину, рисочек, салатик. Теперь пришло время к соку. Берем стакан. Наливаем вот такой вот сок. Называется orange juice. Смотрите. Все. Как же мне обойтись без льда? Но он уже практически растаял, поэтому мы набираем его. И набираем целыми кучами ледок. Так. Все, мой сок готов. Вот, я взяла вот такой вот рулетик. И хочу сейчас набрать арбузиков. Ой, я не вижу ананас. Принесите мне ананасик. Ладно. Положим арбуз. Ананаса сегодня нет. Беда. Такие вот фрукты. Я не понимаю, почему ананасов нет? Ой, вот такая вот у нас еда на всех. Это рулетик такой вкусный. А это у нас сердце дракона, а это очень много арбузиков. Мы поели, и сейчас мы с сестрой идем домой. Бабушка тут нас копает. И сейчас дождь капает. Сейчас у нас дождь по прогнозу погоды должен быть. И сейчас у нас закапает. Но сегодня отличная новость. Сегодня мы едем в город Муйне на автобусе. Опять. И будем гулять там. И я вам потом покажу, что мы купили. Ну, я потом буду подружкам покупать. Это Юли, Соня Шеремет и Катя. Подарочки. Потом Евгении Григорьевне, бабушке моей, другой. И вот. А Кате своей кому-то там подаришь. Катя перевозка. Она тоже зовется Катей. Она тоже Катя. Прости, Кать, но мы все Катя. Я вас путаю. До дома нам пилить уже не чуть-чуть недолго. Вот, мы идем по такому вот, да, по такому вот прекрасному, хорошему зданию. Какому зданию? Что я говорю? Ну, а кому не надоело-то? Это же плохо, когда дождь идет. У нас уже второй день дождь льет, прям аж льет, прям аж льет. Вон уже на меня покапало. Ага. Может, из деревьев капает? Вот, с таких деревьев. Че? А что тот этот не пришел?
Кого? Кто? Пошаешь. А, да нет. Кстати, я ставлю фотографии сейчас. Я вчера увидела игуану большую. Сейчас мы будем открывать дверь. У меня получилось дверь открыть самой. Я сейчас сижу. Она играет с кошкой. Вот. Я наконец-то открыла дверь. Наконец-то мы дома. Можно нам кофеюка попить. Но я не хочу. Я уже наелась на завтраке. Купальник. Сейчас мы будем, наверное, ждать бабушку и пойдем купаться. Если дождь не пойдет. Если дождь не пойдет. А если пойдет, это будет просто беда. Потому что я не хочу, чтобы дождь шел. Я хочу хотя бы один раз покупаться нормально. Вот смотрите, у меня герпес вылез. А у меня вылезла. А у нее сыпь. Не у меня сыпь. Вот здесь вот. У меня сыпь. Такая вот сыпь у меня. Ага. У меня прям сыпь. А у меня вот тут тоже прям беда, короче. Какие-то точки красные прям стоят и вообще беда. Да у меня почти то же самое. Такой маленький. Вот, поэтому не знаю, как с этим смириться. Ну и давайте продолжим видео, когда мы уже пойдем в бассейн. Если мы еще пойдем, мы еще должны покормить рыбок. И мы еще покажем, сколько рыбок там будет. Ну да, рыбок там очень много, поэтому сейчас мы скоро пойдем в бассейн, я надеюсь. Все, мы сейчас идем покормим рыбок. И много На очень там мостике. будет рыбок. Там будет очень много рыбок. Они так чиловкают. Вот и вода плескается. Ну, может, вода, ну, может, рыба. Ну, не знаю. Ой, как хорошо в очках все видно. Так, ну, мы тогда идем и встретимся на мосту. Место на мостике, такая красота. И сейчас мы будем кормить рыбок хлебушком. Вон они ползут. Вот они, рыбки. Вон они, видите, как их много? Если вам видно. Вот. Сейчас и я покормлю рыбок. Вот, смотрите, как их много. Если... Вон, видишь, да? Видите, да? Видите? Вот. Пусть они кусают. Ну ладно, мы сейчас покормим и пойдем купаться. Наконец-то уже пришли. Почти пришли. Ну, мы домой сходили, я просто сняла футболку. И круги взяли. Ага, мой круг, вот он. Не спрашивайте, я умею плавать, я просто его беру для расслабки. А я еще не умею плавать. Знаешь, не умею. Но ее очень уже. Да. Я в маленьком бассейне. В маленьком бассейне уже плавает. А в большом она еще не может. Я сразу утону. Сейчас ее будут учить и учить. Ну все, идем. Ну ладно, как дойдем, тогда напишу. Как там люстра качается. Она вообще капец качается. Все, мы наконец-то пришли в бассейн. Что это? Китаец ходит. Он грязный. И мы будем купаться. Улетает! Лера, смотри. Вон там люстра вообще капец. Мы уже давно в номере, может мы уже тут 2 часа, 1 час, не знаю. Сейчас посмотрим, сколько времени. Мне время не открывает. Значит, 12:45. 12:45, без 15 час. И я вот что-то как-то подозреваю, что мы уже не поедем в этот город, что бабушка у нас спит. А так охота в город вы бы не представляли. Вот такие вот дылышки. Живую вам покажем. Ну, мы тут уже как бы давно. И поэтому, может быть, мы и поедем. Ну ладно, если поедем, мы обязательно с вами поговорим еще. А сейчас я буду отдыхать. Очень долго буду отдыхать, еще целый час нам ждать. Но если мы еще поедем, конечно. Ну ладно, тогда буду ждать. Все-таки поедем в этот город Мине. И сейчас мы
Ждем автобуса, потому что он находит 2 часа, сейчас без 10. Что мы там будем делать? Короче, мы будем покупать сувениры. Я хочу купить маршмеллоу. Хочу поесть эти зефирки. Сейчас я жду на улице. Я не захотела дома сидеть. И сейчас мы уже скоро поедем. У нас опять дождь идет. Пизда. Скоро, конечно, уже уезжаем. Не, скоро, через 10 дней, наверное. Ой, что я говорю? Через неделю мы уезжаем, наверное, где-то так. Вот. Поэтому сейчас мы ждем автобус. Мы уже сейчас поедем в Уинерс. Чтобы был комплект. Мы поехали и сейчас мы будем долго ехать, минимум 15 минут или 20. Поедем. Все, мы уже тут, вот, и сейчас мы будем ходить. Короче, чего интересного мы найдем, когда пройдем. Мы зашли в кафе, мы уже заказали еду. Сейчас вы посмотрите, какую я еду заказала себе. У нас тут розочки стоят искусственные. Сейчас я вам покажу. Ну, они искусственные, конечно. Вот такие вот розочки у нас стоят. Или они настоящие, не знаю. Вот. Ну и сейчас мы подождем нашу еду, и я вам обязательно ее покажу. Нам принесли кушать практически так. Тут у нас салат из овощей. Это банановый мой сок. Это арбузный Катин сок и бабушкин сок. Маракуйя. Есть говядинка и рисочек. И вот картофель фри. Фри, вот такая вкусная картошечка. И сейчас мы будем ужинать. Мы поедем, сейчас мы пойдем домой, поедем на автобусе. Мы уже наедем. Ой, так это тоже искусственные. Я думала, они настоящие, прямо что настоящие похожи. Ну, мы сейчас стоим, ждем. Мы сейчас стоим, ждем автобуса. Мы еще в кафе. Сейчас мы поедем с автобусом и поедем домой. Точнее, в наше убежище. Мы наконец-то приехали домой. Была поездка ужасная, потому что нас посадили не там, где надо. Потом мы дошли до какого-то чужого отеля. Потом поехали на такси. Это был какой-то ужас. Это была плохая поездка. Но мы зато поехали на шикарнейшем такси. И мы купили очень вкусные продукты. Сейчас я вам даже покажу. Мы купили попробовать колу с черри. Это мне. Потом ваниловую колу, это сестре. Маршмеллоу клубничная. Потом Принглс со вкусом пиццы. Мы его никогда не пробовали. Потом хурму. И вот орангутан. И я, как обещала, купила своим подружкам все вот это. Магнитики, там, брелочки, херочки. Ну и на этом день, как обычно, закончился. И сейчас мы будем лежать, валяться, пить чай и все такое. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк, подпишитесь на мой канал. Для меня это все. Всем пока-пока.